Петунья, катарантус, лизиантус, цинерария, сальвия. Экзотические названия этих цветов уже стали привычны слуху староскольцев. Маленькие саженцы в тропических условиях теплицы растут не по дням, а по часам. Цветики-семицветики набирают силу, и как только установится погода, их начнут высаживать в открытый грунт. Первыми на клумбу переселят цинерарию и перетрум. Сейчас работницы теплицы активно занимаются пикировкой растений. Грубо здесь уже так, у нас предел 600 тысяч Проспекированная рассада стоит. Угу. Так что, если смотреть будем по погоде, то, наверное, вот середина апреля выйдем уже на улицу. В зеленом хозяйстве к переселению готовы 900 подвесных горшков. В кашпо и вазонах – петунья, лабелия, герань – самых ярких цветов. А вот агава и юка – товар штучный. Их труженицы теплицы несколько лет растили для себя. Но в этом году южные гости впервые перекочуют на городские клумбы. Каждому сезону цветоводы и дизайнеры зеленстроя готовят новинки. Этой весной в цветочный городской ковер добавится гелиптером. Его в народе называют «бессмертник» где-то будет пока в прогулочной зоне или где-то в парке там у нас, посмотреть, как он себя поведет и как к нему отнесутся наши жители. Может понравится, может не понравится. Тогда уже будем дальше смотреть. Всего же по плану работницы теплицы должны вырастить 900 тысяч цветов. Но их будет значительно больше, не сомневаются труженицы. Остатки выставят на продажу в магазине «Зеленстроя» уже в середине апреля.